Ассаляму алейкум! Добрый вечер, дорогие друзья! Вы на канале «Вкусная еда с хадичей». Сегодня будем готовить с вами известные турецкие ахэска хачапури. Всем настоятельно рекомендую их приготовить. Они получаются очень тонкие, нежные и неимоверно вкусные. Итак, давайте начнем приготовление. Я всем желаю удачи на кухне. Первым делом разделим репчатый лук одну головку, нарезаем перьями, затем кубиками, надо постараться нарезать очень мелко. Ахеска хачапури готовится из брынзы и лука репчатого, но я сегодня буду начинку готовить по-своему. И одну часть лука мы отправляем к топленому маслу, и нам нужно поджарить до золотистого цвета. Мне именно вот такая начинка очень нравится. Итак, лучок у нас подзолотился, готов. А тем временем приготовим тесто. Нам понадобится 600 грамм муки. Мука пшеничная, белая, высшего сорта. Обязательно просеиваю, насыщаю кислородом. Добавляем 1 чайную ложку соли. 350 грамм воды нам понадобится. Воду мы берем комнатной температуры. Нам нужно замесить тесто в средней плотности. Также добавили сюда 50 мл растительного масла. И замешиваем тесто. Тесто замешиваем где-то минуты 3-5. Немного оливкового масла на рабочую поверхность и месим тесто. Тесто у нас получилось средней плотности, очень податливое, хорошее и прекрасно держит форму. Конечно же, тесто дадим отдохнуть, целлофановый пакет и дадим минут 20. А сейчас будем готовить начинку. Нам понадобится творог, у меня 1 килограмм. Сюда же добавляем поджаренный лук, он уже изрядно подостыл. И свежий лучок. А также добавляем 4 яйца и желтки и белки вместе. И где-то 100 грамм сметаны. Очень нежные будут лепешки. Добавляем сюда же соли по вкусу. Немножко черного молотого перца. Мне очень нравится, когда добавляешь зиру. Именно зерна зиры. А также добавляем сыр моцареллу. Моцареллы 100 грамм. Все хорошо смешиваем. Должна получиться вот такая пастообразная однородная масса. Варочную поверхность устанавливаем на газовую панель, включаем на средний огонь и она должна очень хорошо прогреться. А тем временем обминаем тесто и делим его на кусочки. У нас должно получиться 9 кусочков по 105 грамм. Я обязательно буду тесто взвешивать, скатываем в шарики и устанавливаем на поверхность. Тесто у нас еще будет отдыхать, перед тем, как мы начнем с ним работать. Вот такие красивые шарики у нас получились. 9 шариков по 105 грамм. Накрываем пленочкой и дадим отдохнуть минут 10. Тесто наше готово. Берем каждый шарик, остальное прикрываем пленочкой и начинаем раскатывать в тонкий пласт. Пласт должен получиться не очень тонкий, не прозрачный. Раскатываем где-то диаметром 40 сантиметров. Вот такой красивый пласт у нас получается. Для того, чтобы нам удобно было работать и дальше передвигать готовые хачапури, я устанавливаю на специальную доску. Можно это делать на плоской большой тарелке. И вот мы сейчас наносим начинку не толстым слоем и делаем вот такие вот красивые защипы. Все делаем очень тоненько, стараемся, чтобы тесто много не собиралось у середины. По итогу у нас получается в серединке вот такой шов. Мы его обязательно хорошо скрепляем. Этот весь процесс я вам еще покажу. И первым делом будем отправлять хачапури швом вниз. Так, чтобы сначала хачапури закрепился, и потом уже будем обжаривать с обеих сторон. У нас жаровня уже почти готова, горячая. А далее мы с вами продолжаем раскатывать пласт и формировать хачапури. Все делается очень легко и просто. Наносим начинку. Посмотрите, даже рисунок от доски видно. Тесто у нас вот такое тонкое. Скрепляем вот таким образом. Я вам показываю так, чтобы вам было видно. Можно держать в руке тесто и собирать его вот так вот гармошечкой. И вот так, посмотрите, переворачиваем. Если у вас нет такой варочной поверхности, вы можете жарить такие хачапури на простой сковороде, блиннице. Но желательно брать сковородку толстостенную. Тогда они лучше будут пропекаться. Настоящие Ахыцка хачапури, они должны вздыматься. Посмотрите, как красиво амортизируют наши хачапури. Они внутри очень горячие, очень нежные, воздушные. И дальше жарим. Если вы будете замораживать хачапури, то вы сливочное масло можете не смазывать. Проложить каждый хачапури можно пергаментной бумагой, целлофановый пакет и в морозильной камере до трех месяцев можно спокойно хранить. А если вы будете сейчас подавать горячими к столу, то обязательно каждый хачапури нужно будет, после того, как приготовится, смазать сливочным маслом. Очень вкусный, тонкий аромат получается сливочный. Если нет сливочного масла, можно топленым маслом. Если хотите диетический вариант, то, конечно же, тогда растительным маслом без запаха. Обязательно жаровню я вытираю полумокрой тряпкой, чтобы снять остатки муки на жаровне. Она будет иначе пригорать и будет неприятный горьковатый вкус на хачапуре. И сейчас уже все получается очень быстро. Быстро раскатываем, быстро формируем и быстрые получаются вот такие красивые лепешки. Хачапури можно на утро достать из холодильника, разогреть на сковороде либо в духовке. Они будут такие же нежные, как в тот день, когда вы их испекли только. Итак, у нас уже практически все готово. Конечно, на этот процесс можно просто смотреть вечно, как они вздымаются, как вырывается пар. Это просто красота. Посмотрите, какие они воздушные. У нас уже целая стопка хачапури готова. Нарезаем и пробуем. С чашечкой кофе это просто объедение. Со сметаной а вообще, охска Хачапури подают с помидорами. Это очень вкусно. Как на обед, так и на завтрак. Порадуйте себя и своих любимых. Если понравилось видео, ставьте лайк, поддержите наш канал лайком, делитесь моим видео со своими друзьями и близкими и в соцсетях. Пишите в комментариях, как получается у вас. Я вам буду очень признательна за обратную связь. Если еще не подписаны, обязательно подписывайтесь и не забудьте нажать на колокольчик справа, чтобы не пропускать выход нового видео. Я не прощаюсь с вами, а говорю лишь до новых встреч, друзья, на канале Вкусная еда с Хадиджей. Пока-пока.